помогает убрать причину заболевания. Второе. Лечит ли БАДы? Нет, не лечат. Это больше. Они запускают целый каскадный механизм саморегуляции и самовосстановления. И мы это анализируем каждый день. Что такое БАДы? Это точка невозврата. Невозврата к тем заболеваниям и к тому состоянию потери, которое было тогда. И это точка нового уровня мировосприятия и нового качества здоровья. И сегодня я хочу познакомить вас с совершенно удивительными результатами, за которыми стоят целые жизненные истории. И прошу показать слайды. Первые слайды. Всего лишь месяц назад... Да, Олег, да, хорошо. Для меня честь познакомить вас с удивительным человеком, который прошел через такие жизненные испытания, которые, не доведи Господи, кому-то бы пройти через это. Я лично считаю Олега героем. Героем, который вышел оттуда, как он... Можно оставить? У него даже книга называется «Выйти из ада». И поаплодируйте этому человеку сильного духа. Человеку, который доказал, что то, что говорили невозможно, стало возможным. Здравствуйте, дорогие мои. Я хочу в первую очередь поблагодарить Бога и воздать Ему славу за тех людей, которые придумали это чудесное питание, этот чудо-продукт, и поблагодарить также за вот этих вот людей, которые позаботились, чтобы это клеточное питание было у нас в Украине. И поблагодарить хочу мужей, Володю и Виктора, вот этих двух прекрасных женщин. Давайте им похлопаем, поаплодируем. Я знаю, что такое жена, научный работник. У меня у самого супруга здесь без 5 минут доктора наук и профессор. Поэтому, дорогие мои Виктор и Владимир, я вам искренне кланяюсь. И как мужчина я вас понимаю, поверьте мне, каждой клеточкой. Но мы здесь еще по другой причине, для того, чтобы поделиться с вами, потому что каждый из вас пришел сюда, чтобы найти надежду. Каждый из вас уже получил какие-то результаты, и я хотел бы поделиться своими результатами. Мне 49 лет, зовут меня Олег, и по жизни своей я прошел тяжелую жизнь, прожил, можно сказать, в джунглях, где нужно было выживать, где нужно было отстаивать свое имя, позицию, социальный статус и так далее. И в джунглях вы знаете, что можно быть или тигром, или быть паршивым койотом, извините меня за выражение. В лучшем случае можно быть серым волком в общей массе и точно так же выживать в этой жизни. Я в прошлом году, в 2015 году, начал лечение по гепатиту С, и мне поставили 4-й фиброз и цирроз печени. Анализы были очень плохие, состояние было плохое, энергетики уже практически не было, пошла липодистрофия в ярко выраженной форме. Это все зафиксировано у нас анализами до, после. И врачи не решались мне начинать интерфероновую классическую программу, но все-таки добавили сафосбувир, и я прошел классическую интерфероновую программу, но очень тяжело прошел, и я благодарю своих врачей, которые меня ведут уже больше 10 лет, наблюдают, они делают все, что могут, как умеют, как наученные. Вот. Но после лечения в марте месяце я последний сделал укол интерферона, и меня уже привезли к Мариночке и Светлане на машине, я уже не мог за рулем ездить, и я просто верою приехал к этим двум женщинам, и я увидел их светлые лица, они поддержали мою веру, хотя анализы и показатели моей крови мне не показали, вот, а потом уже я это понял. Я не понял, почему они мне не показывают экран. Обычно я знаю, что они рассказывают, показывают. Мои показатели они мне не показывали.
Потому что, как они потом сказали, они боялись убить мою веру, потому что я приехал верою. Вот. Все остальное у меня было подавлено. Анализы были очень плохие, я в 2 словах скажу, там есть анализы мои, гемоглобин у меня ниже 60 был, нейтрофилы были 0,45, это практически нерабочее состояние организма и так далее, ниже минимума были все показатели по крови. И я попробовал комплексное клеточное питание, буквально пару ложечек. Вот. И по всей вероятности Светлана с Мариной увидели показатели хорошие и дали мне надежду, дали мне пару пакетиков этих, у меня даже не было денег за что купить, потому что после лечения оставались только одни долги большие. И я приехал домой, и 2,5 недели я кушал это питание, и я просто чувствовал, как мой организм, он просто требует. Вы знаете, настолько истощенный организм был, что, наверное, каждая клеточка моя кричала: кушай больше, еще, еще. Я через каждые полчасика, я, наверное, не знаю, поскольку я съедал этого, но это было вкусно, это было полезно. И самое главное, я через день, буквально на следующий день, я почувствовал энергетику. Я начал выходить на прогулочку на стадион. Я вообще спортсмен сам, достиг определенных результатов по велоспорту в жизни и всегда любил заниматься спортом. Утром для меня пробежка, зарядка, это было заположенное. И последние 2 года я не делал даже физических упражнений, потому что мне было очень тяжело. Здесь жена моя сидит, которая увидела на 2-й день, как я одел спортивный костюм, кроссовочки, и говорю, я пошел на стадион. И это был для нее серьезный звоночек, и я думаю, это та надежда, которая вернулась к моей жене, потому что, глядя на меня каждое утро, она плакала, честно вам скажу, она смотрела на мои тоненькие ручки, ножки, на мою липодистрофию, на мое серо-желтое выражение лица. Вот. И тут, когда я ей сказал, что Алла, мне хочется жить, мне хочется заниматься спортом, и я просто чувствую эту энергетику, вот, у нее появилась надежда. 2,5 недели прошло, я приехал к Светлане на повторную диагностику, и тогда они уже с Мариночкой запрыгали, когда увидели уже показатели моей крови, просто запрыгали от счастья и от радости. И тогда они мне развернули экран, показали показатели моей крови сейчас, на данном этапе, и показали потом уже показатели моей крови 2,5 недели назад. Это был просто ужас, я не знаю, может они покажут. Это просто была свалка эритроцитов, слившихся, попаленных. Это была просто закисленная среда, где вирусы, грибки, бактерии, там, боже, что там только не было. И моя иммунная клетка, она была заблокирована. Но когда я увидел через 2,5 недели свою кровь, как мои эритроцитики плавают, знаете, как в масле, как моя иммунная клеточка работает и делает захваты этих всех грибков, вирусов, бактерий, раковых всяких клеточек и утилизирует это все. Я когда увидел это своими глазами, знаете, я за 12 лет, работая в сфере инфекционных заболеваний, много участвовал в семинарах с врачами, много очень имею знаний, навыков и практических, и теоретических. Но немножко был смещен акцент, чуть-чуть, знаете, вот немножечко стоит сбить где-то, и все, и уже пойдешь немножечко в другую сторону. И я просто увидел эту всю картину чудесную, я увидел свою клетку, я увидел свою кровь, которая сказала мне, что ей хорошо, что она получила то, что она должна была получать каждый день. И я это почувствовал на уровне физическом. Конечно же, друзья мои, вера моя окрепла. Потому что все-таки не зря говорят, что в здоровом теле здоровый дух. Я знаю, у меня мама лежала больная, и она не двигалась, но у нее была вера крепкая, но тело было больное. Но у меня вера была не слабая, но дух, знаете, был подавленный. Когда тело плохое, больное, то и дух подавленный. Но когда ты чувствуешь, что пребывает энергия, когда тебе хочется жить, трудиться, то и дух твой укрепляется. И я очень благодарен Марине, Светлане, еще раз хочу сказать.
Особенно хочу поблагодарить вот в этот час, в эту минуту. Мы все ждали этой минуты, я ждал этой минуты, моя супруга ждала. И вы, дорогие мои, ждали, чтобы услышать опыты, посмотреть эти реальные опыты и получить еще надежду. Я хочу поблагодарить также мистера Байрона Белку, поблагодарить его. Я ему подписал книжечку свою. Книжечка моя называется «Возвращение из ада». Вы завтра сможете приобрести, у кого будет желание. Байрону я подписал такие слова. Мы сегодня приехали с богослужения, где мы молились за всех вас. И там есть написаны такие слова в Слове Божьем. Итак, познаем, будем стремиться познать Господа Бога нашего, как утренняя заря явление Его. И Он придет к нам, как дождь, как rain. В переводе с английского дождь это rain. Как поздний дождь оросит нашу землю. Вот этот дождь в духовном смысле, и я могу с уверенностью сказать, и в физическом смысле, он орошает нашу землю в это последнее время, когда мы не можем получить все необходимое для своего организма из пищи, питания, то я думаю, что это тот дождь, который сегодня поможет нам и физически, и укрепит нас духовно, укрепит нашу веру. И мы пойдем с этой верой к людям, которые сегодня нуждаются в поддержке, в помощи, которые не могут вылечиться, которые не могут найти, может быть, денег на лечение. Мы пойдем и понесем эту надежду людям. И мы скажем, как это помогло нам и как это может помочь им. И пусть Бог нас благословит, дорогие мои. Будьте здоровы. Ваши семьи, ваши дети пусть будут здоровы. Я искренне желаю всем вам здоровья, себе и вам. И пусть эти люди дальше трудятся и научат нас, как нам профессионально идти и объяснять, рассказывать людям о этом чуде продукта. Спасибо большое. Спасибо.